Ага. Поезда. Сокол. Да, я знаю. Ветер сильный. Вот мы в той Москве. Вот какие большие вагоны. Это бензин? Я в меня Чё? Бензин, нефть, сюда. Не надо на поезд, я не хочу. Ну, пойдем, наверное. Кто? Еще смотри, как можно. Пошли? Не-не-не. Ой. Тут, наверное, говно.
Ось тут магазин. Все? Подожди, еще камера. Скользко. Все? Все, мам, я в машину. Фу, у меня руки испачкались.